центре города большого, где травинки не растет, жил поэт-волшебник слова, вдохновенный рифмоплет. Рифмовал он, что попало, просто выбился из сил. И в деревню на поправку, где коровы щиплют травку, отдыхать отправлен был. 33 коровы, 33 коровы, 33 коровы, свежая строка. 33 коровы, стих хранился новый, как стакан парного молока. 33 коровы, 33 коровы, как стакан парного молока. Утро вставал он ровно, это было нелегко. Он читал стихи коровам, те давали молоко. День за днем промчалось лето, очень вырос наш поэт. Ведь молочная диета благотворна для поэтов, если им всего 6 лет. Блин, кринж. 33 коровы, 33 коровы, 33 коровы, свежая строка. 33 коровы, стих родился новый, как стакан парного молока. 33 коровы, 33 коровы, стих родился новый. Коровы, стих родился новый, как стакан парного молока. Какая волшебная песня! Какая она прелестная, она реально такая теплая.